прикомандировали сюда в шестнадцатом году, 54 бригада. И мне тут понравилось и так. Потом уволился со своей и обратно подписал контракт в 54-й бригаде. Отношения. Отношения командиров к людям. Как бы у, у нас подразделение вообще с этим все нет. Все люди понимающие, командиры понимающие, подходят всему, ко всем вопросам. Как бы нету проблем такого, что даже задумываться, не то, чтобы там сбежать куда-нибудь, с зачем уйти. Ну, такого нет. Если есть какие-то проблемы, могу спокойно подойти к командиру, с ним поговорить, он выслушает. Как к людям относятся. У каждого свои задачи. Каждый занимается всем своим, чтобы под руку, по ноги никому ничего не лезть. Тут, допустим, заниматься батареей, вставляет, проверяет батареи. Я там на управление. Другой у нас э, полетник, на Мавике летает, либо на отеле, чтобы проследить, все равно смотреть за ним. Друг, что? Все равно с воздуха тоже лучше видно, чем снизу на камере, потому что камера там не крутится, не у нас в одном направлении стоит. Была, была учебка. У нас было учебки 35 дней. Учили хорошо, все показывали, все объясняли. Нормально. Сложного ничего такого нету. Вообще почти сложного ничего нету. Просто иметь терпение им управлять и все. Ну я так разумею, это как игрушковая машинка. Да! Тупо да. Эффективное управление, это у нас все просто. У нас вперед-назад, лево-вправо, ну и танковый разворот на месте. Оно сменило его буквально за полгода, как они появились. Уже меньше потерь, намного меньше потерь. Лучше же пускай машинку ж лучше убьют, чем будет идти 3-4 человека с, с теми же самым БК на позицию. И нарковоля? Ну, что, хороший аппарат, на нем можно все что угодно установить. Главное, чтобы были мозги, можно и свалить, и больше и поставить на него, можно поставить и турель пулемет, Повысим. все, В нем можно все что угодно сделать, его можно даже как минер использовать, ну не, фи... ну не эффективно, конечно, как минер, этот маленький таракан, как камикадзе использовать, а вот такую вот эту волю, лучше такой провизия, доставка БК, вывоз раненых, это тоже немало есть безопасности. Таракан тоже эффективный, маленький, незаметный, ну, как было видно, будет там на видео, он замаскированный сверху массетью, его такую местность его не видно даже если остановиться им эффективно заезжать в блиндажи под блиндажи под укрепы под, возле техники подрывать тоже можно спокойно побольше бы людей бы к нам и тех кто хотели бы это все закончить вот так вот, чтобы не текали за границы